Всем привет! Сегодня я хотела рассказать о том, почему я пропала. Я не хочу об этом говорить, но я переехала. Я не хотела переезжать, но мои родители хотели. И в связи с чем мы переехали, у нас больше нет пропаганды. То есть, да, у меня выскочил прыщ, я все понимаю, извините, но сразу мы больше не встретимся. И у меня просто пропала мотивация работать над тем, что, типа, зачем я работаю? У всех уже YouTube закрылся, практически у всех. Типа, кто это видео видит? Никто. В общем, пропала мотивация работать, монтировать. Я не знаю, что нам делать дальше. Если YouTube уж совсем закроют, я не знаю, что я буду делать. Я буду плакать сильно, потому что YouTube это, я там снимаю видео, которые могут видеть мои близкие друзья, но самый близкий друг — это Радуга. Спасибо, что просмотрели это видео. Я не знаю, можете уже и не подписываться, и не ставить лайки. YouTube закрылся. Уже скоро закроется. И ПП не станет. Каждому свое, а мне тебя. Помочились на фонтанах. Не сильно. Пойдем пробежимся. Давай. Готова? Да. Раз. Не обязательно это.